спасибо большое. А теперь диалог у телевизора, слова Владимира Высоцкого. Ой, Иван, гляди, какие клоуны! Роткой завязочки пришли! И до чего они размалеваны! И голос как у алкаши! А тот похож, не правда, Вась, на Шурина такая ж пьянь. Ну нет, ты глянь, нет, нет, ты глянь, я правду, Вань. Послушай, Зин, не трогай Шурину, какой не есть, а он родня. Сама намазана прокурину. Гляди, дождешься у меня. А чем болтать взяла бы, Зин? В антрап сгоняла в магазин. Что не пойдешь, ну я один. Подвинься, Зин. Ой, Ван, гляди, какие карлики! В джерси одеты, не вшивьют. На нашей пятой швейной фабрике такое вряд ли кто пошьет. А у тебя, ей-богу, Вань, ну все друзья такая рвань, и бьют с утра такую рань, такую дрянь. Мои друзья хоть не в болонии, зато не тащат из семьи, а гадость пьют из экономии, хоть поутру да на свои. А у тебя самой-то, Зин, приятель был с завода шит, так он вообще хлебал бензин. Ты вспомни, Зин! Ой, Вань, гляди-ка, попугайчики! Нет, я ей-богу закричу! А это кто в короткой маечке? Я, Вань, такую же хочу! В конце квартала, правда, Вань, ты мне такую же сваргань! Ну что, отстань! Опять отстань! Обидно, Вань! Уж ты, Зин, лучше помолчала бы. Накрылась премия в квартал. Кто мне писал на службу жалобы? Не ты, да я же их читал. К тому же эту майку, Зин, тебе напяль позор один, тебе шитья пойдет аршин. Где деньги, Зин? Ой, Вань, умру от акробатиков! Гляди, как вертится на холл! На цеха наш товарищ Сотиков! Недавно в клубе так скакал, а ты придешь домой, Иван, поешь и сразу на диван, а то кричишь, когда не пьян. Ты что, Иван? Ты, Зин, на грубость нарываешься, все, Зин, обидеть норовишь. Тут за день так накувыркаешься, придешь домой, там ты сидишь. Ну и меня, конечно, Зин, все время тянет в магазин. А там друзья, ведь я же, Зин, не пью один.